и телезрители, радиослушатели. Да? Да. Повторно мы сегодня уменьшено немножко количество личного состава, который выезжает вот в связи с тем, что обороны рубежи укреплены более силами отдельных механизированных бригад. Однако, тем не менее, наши сотрудники выезжают. Это отдельно заведенный загон, где сотрудники милиции. И, кроме того, это батальон Полтавы и рота Кременчу. Основные задачи, еще раз повторяюсь, из месяца в месяц, которые были и есть, это охрана общественного порядка, борьба с преступностью. Кроме того, выявление лиц, которые будут предоставлены правоохранительными органами, связанные с сепаратизмом, терроризмом, которые Пытаются подрывать основу государства и совершать какие-то диверсии или иные террористические акты. Ребята полностью обмундированы, закомплектованы необходимыми средствами связи, продуктами питания и в данный час выезжают с целью того, чтобы утром приступить уже к ротации и заменить своих коллег, которые, я думаю, в завтрашнем дне уже должны быть здесь.